Добрый вечер, ребята. Зубок, ну что ты там рассматриваешь? Давай убирать скорее. Скоро дядя Юра придет, а у нас смотри, какой беспорядок. Ой, Шунечка, как же мы такую гору игрушек уберем? Нам без взрослых не справиться. Ну, Зубок, ну ты что? Ну как же мы раньше-то справлялись? Кое-как, ничего хорошего не получалось. Мне кажется, ты не прав. Эх, Шуня, стать бы нам большими-пребольшими. Ну о чем ты, Зубок? Зачем нам большими становиться? Да затем, что большие могут все. А что, например? Ну, например, могут дом построить. Или мост через речку. Или настоящую машину водить. Большие даже игрушки легко убирают по местам, а мы что? Что ж ты думаешь, что маленькие ни на что не годятся? Конечно, поэтому я не буду уборку делать, подожду, пока вырасту. Когда-нибудь я вырасту и буду все уметь. Я буду строить города или на сцене петь. Мне покорится космос весь и бурная река. Ну, а пока я маленький пока. А по-моему, ты просто ленишься. Что, я? Да. Я? Да нисколечко. А вот увидишь, как я буду хорошо убирать в комнате, когда вырасту. Добрый вечер, друзья. Здравствуйте, мои хорошие. А по поводу чего спорите? Добрый вечер, дядя Юр. Да без повода. Мы не спорим. Чего тут спорить-то? Зубок говорит, что мы маленькие, а значит, ничего сделать не можем. Дядя Юр, да. Вот вы когда были маленьким, так, вы умели на машине ездить, а? Когда маленький, нет, не умел. А плавать в реке? Ну, ты знаешь, тоже нет, когда был совсем маленьким, еще не умел. Да, а разбирались вы в том, как устроен пылесос, а? Ну, конечно, Зубок, ни в машинах, ни в пылесосах, когда я был маленький, я не разбирался. Но все-таки, ты знаешь, я старался не лениться. И хоть какую-то работу по дому, но все-таки делал. Вот видишь, Зубок, значит, мы тоже могли бы что-нибудь сделать. Да, конечно. Для того, чтобы помогать другим и что-то делать, совсем не обязательно ждать, пока вы вырастете. Угу. А, кстати, вы знаете историю про муравьишку, который в лесу всем помог? Нет. Не знаем, какой еще муравьишка, а? Да как же какой? Сказочный. Была тогда в волшебном лесу весна. Солнышко пригревало, листочки на деревьях распускались, ручеек весело журчал. Медвежонок, заяц и муравей любили играть на поляне за ручьем. Есть любимая полянка для зверей у нас в лесу! Можно встретить здесь и зайца, и медведя, и лису. Кто-то пляшет, кто рисует, кто-то песенки поет. На полянке на веселой каждый друга обретет. Каждый друга обретет. Знаете, друзья мои, как капризна погода весной. И вот однажды пошел сильный дождь. Вода в ручье потемнела и разлилась, и стал он в несколько раз шире, чем обычно. Нашим друзьям уже было непросто переправиться через него. Я, пожалуй, не пойду через ручей. Я плавать не умею. И я не пойду. Очень уж он быстрый, и вода холодная. Вдруг упаду и простужусь. А как же наши друзья там на поляне? Они ведь будут ждать нас и скучать. Пожалуй, мне тамошние друзья и не нужны. Да, нам и здесь хорошо. А может, построим переправу через ручей? И тогда не только мы, но и все смогут легко переправляться. Переправу? Нет, я еще маленький, переправу строить. И я. Вдруг мне какое-нибудь полено на лапку упадет? Нет, я так не хочу. Я тоже еще маленький. И я маленький, но все равно попробую. Вдруг получится. Когда я еще вырасту? И маленький муравьишка стал потихоньку носить травинки и маленькие веточки, чтобы построить мостик через ручей. А что? Мы, муравьи, хоть и маленькие, зато очень трудолюбивые. Мы работы не боимся. Если сначала что-то не получится,
получится после. Сначала медвежонок и заяц просто смотрели за тем, как муравьишка работает. Но потом им стыдно стало. Заяц, что же мы смотрим? Муравьишка такой маленький, а вон сколько работы сделал. А мы все ждем, пока вырастем. Да, и мне стыдно. Мы ведь так и не вырастем никогда, если лентяйничать будем. Давай поможем муравью, а? И начали они своему другу помогать. Глядь, вот уже и мостик получился. Переглянулись медвежонок и заяц и сказали: спасибо, муравьишка, ты хоть и маленький, а своим примером нас трудиться научил. Мостик был готов, и друзья весело побежали на полянку. Какой молодец этот муравьишка. Да. Видишь, нисколько не смутился он, что маленький. Угу. Знаете, мне тоже стало стыдно. Да? Муравьишка малыш и тот не ленился. А я сейчас уберу игрушки и вообще доведу-ка я порядок в комнате, а? Очень хорошо, молодец, только подожди, давай мы тебе поможем, а сейчас попрощаемся с ребятами. Да. До свидания, мальчики и девочки. До свидания, ребята. Всего вам самого доброго и ангела-хранителя. Время чудес пролетело. Спит Шишкин лес до утра. И всем детишкам в постели тоже ложиться пора. И всем детишкам в постели тоже ложиться пора. Будем гостить каждый вечер в этих чудесных краях. Скажем друг другу до встречи, доброй вам ночи, друзья.